новинка компании Astolf, которая уже представлена в шоуруме, а также была представлена этой весной на выставке в Москве. Печь-камин или каминокомплект, о котором нам подробнее расскажет Дмитрий Христенков, директор компании Astolf. Дима, привет! Привет! А что это за конструкция перед нами? Это, изначально это была стандартная топка P3S 8457. Это трехсторонняя топка шириной 84 сантиметра, для которой мы разработали облицовку стальную. То есть для тех, кто не знает, я напомню о том, что компания Astolf является известным производителем каминных топок, которых у нее очень много, но каминокомплектов раньше еще не было. Да, то есть обычно сложность была в чем, что камин нужно было поставить, зашить его в теплоизоляционный короб, делать какую-то декоративную составляющую. Делать все то, что обычно приходится делать, когда с любыми мы делаем, топками, да, с любыми топками. Но здесь, если вот по дизайну, по стилю подходит такое решение, это уже готовое решение, которое можно привести на объект, подключить к дымоходу и все, в принципе. Из каких элементов оно состоит? Это такие вот стальные пластины. Они выполнены из 2-миллиметровой стали, окрашенные порошковой краской с эффектом шагрения. Она такая немножко шероховатая. То есть она не боится царапин, она хорошо моется, протирается. И по сути получается, что мы просто ставим топку, то есть ставим основание. Да, топка ставится на подставку и по очереди одеваются вот эти панели. Сколько по времени займет монтаж такого камина? В принципе, я думаю, что за день монтажник может полностью подключить топку, смонтировать этот комплект одного дня, я думаю, достаточно будет. В чем основные преимущества такого камина перед традиционным, который мы строим из топки, облицовки и других элементов? Как мы сказали, первое – это время возведения этой конструкции, второе – это стоимость. Если мы будем строить короб из силиката кальция, кирпича или любого другого материала, это наверняка получится дороже. То есть сама сколько топка, стоит такой короб, такая топка? Сама топка стоит 200 тысяч рублей, и если мы к ней добавляем вот такую вот облицовку фера, это будет еще плюс 50 тысяч рублей. То есть 250 тысяч – это весь комплект. Да, получается всего 50 тысяч за готовую облицовку, которая очень легко и быстро монтируется. Получается, что вы экономите и на времени монтажников, соответственно, получается значительно дешевле. То есть они не живут на объекте целую неделю, а просто приехали, поставили, уехали. Плюс это выглядит очень стильно, круто, современно. И цена 50 тысяч рублей за решение, вообще закрытие всех этих вопросов, это, конечно, здорово. А цена топки трехсторонней 200 тысяч, это традиционно очень хорошая цена от компании Astolf. Но эта компания всегда предлагает цены, которые радуют покупателей. Пару слов про конструкцию. Я так вижу, что это подовый камин, как и все ваши каминные топки. Про топку мы уже, наверное, неоднократно рассказывали. Это подовая топка, корпус изготовлен из 4-миллиметровой стали, окрашенная тут верхний подъем дверцы. Может быть, мы сможем показать, как конечно. это работает? То есть вот так легко мы движением руки поднимаем, становится очень жарко сразу. И опускаем. Опять же, при умеренной топке я рукой могу спокойно за ручку браться. У нас специальное покрытие на ручке. Это специальное покрытие. Если очень много дров накидать, будет жарко. Но нам нравится наша ручка, и я вижу что она не сильно не нагревается. один рычаг для регулировки подачи воздуха на горение, да? Да. И он позволяет. Можно мне его подвигать? Конечно. Так, и он позволяет нам что? Перекрыть кислород. Подачу воздуха в камеру горения, тем самым у нас горение замедлится. То есть сейчас оно будет замедляться? Да. Оставим пока так. И еще пару слов про этот камин как источник отопления. На самом деле, конечно, большинство людей покупают камин для красоты, но все же хорошо, когда тепло не улетает в трубу, а используется для отопления. Этот камин можно использовать как отопительный Конечно, прибор. тепла очень много, я думаю. Несмотря на то, что улице тепло, сейчас в помещении становится жарко. Это вопрос для проформы, на самом деле, потому что зрители не видят, как мне жарко стоять около него. Мы его только растопили, а я уже просто тут как курочка на гриле. Кстати, как называется этот камин? Камин называется Фера. Ферро. О, какое горячее название. У нас много новинок в этом году, и если вы будете следить за нашим каналом, вы
Узнаете о других, там есть созвучные названия, кстати. Ну, расскажи сферы. происхождение этого названия. Кстати, у нас есть новинка, которая будет называться Lego. Лего? С двумя Г. Да ладно. Это Ферро, а это Lego. Правда. Астов — это мастера креативных названий. Кстати, это мы не придумали? сами. Мы Нет? проводили конкурс в Инстаграме, и один из наших дилеров, это Сергей Аксенов, привет, он придумал название, нам понравилось. То есть мы большинством на производстве, да, проголосовали, ну, за эту облицовку. То есть все облицовки с такими вот модульными панелями, они будут называться Ферры, независимо, Ну что же, это- прямая топка, угловая. Это классное название, я думаю, что оно запомнится, в том числе нашим подписчикам. Что же, мы рассказали про новинку, новый каминокомплект, очень бюджетный, при этом очень стильный для интерьеров в стиле лофт. Это новинка компании Астов, чей шоурум находится в Воронеже, где мы сейчас с Дмитрием и находимся. А вам спасибо, что смотрите, оставайтесь с нами, мы рассказываем про новинки, которые появляются на рынке каминов. Пока.